Главный штаб Министерства обороны, он занимается безопасностью, да, занимается. Кому подчиняется? Президенту. Штаб гражданской защиты, он занимается безопасностью, занимается. Кому подчиняется? Президенту. Структуры работы ну, при чрезвычайных ситуациях, Министерство внутренних дел, Комитет государственной безопасности, это все органы, которые ответственны за безопасность, и все они находятся в прямом подчинении президенту. Необходима координация деятельности органов, которые осуществляют безопасность с органами, которые осуществляют хозяйственную деятельность. Да нет вопросов. Президент в соответствии с конституционным законом о статусе правительства имеет право председательствовать на заседаниях правительства. Вот коротко о том, какой механизм существует. Теперь давайте вернемся к функционалу. Тут поднялся вопрос. Из практики. Я коллегам, которые работали в прошлом созыве, и тем, напомню, а тем, который пришел в новый созыв, расскажу что летом тут один из наших коллег выступал о том, что он участвовал в заседании Совета Безопасности, на котором принималось решение о не выплате 30% зарплаты бюджетников, бюджетникам и 30% пенсий пенсионерам. Вот функционал действующий Совета Безопасности. Буквально недавно было заседание Совета Безопасности. Судя по тому, что ну, по той информации, которая была опубликована в массовой информации, там обсуждалась ситуация, как действовать дальше с курсом рубля Приднестровской Молдавской Республики. Извините, при всем этом самом, но это никак не функционал тот, о котором нам говорят. Следующий момент. Про разделение властей. Вы посмотрите следующая законодательная инициатива, которая у закрепляет функци... уже полномочия данного Совета безопасности. Все органы государственной власти обязаны выполнять. То есть мы сегодня подписываемся под тем, что мы будем обязаны выполнять решение совещательного органа. Причем э, органа, опять же, еди... единого. Это не судебная власть, это не исполнительно, это не законодательно. Это, как нам сказали, ну, совещательный орган президенте С моей точки зрения, такая инициатива, она просто противоречит Конституции. То, о чем нам говорят, что нас хотят там, от кого-то как-то защитить, да у нас вся республика, один сплошной совет безопасности, начиная от, извините, подростка и заканчивая пенсионером. Если надо совет какой-то, надо людей услышать, пожалуйста, идите в люди. Если надо услышать специалистов, приглашайте специалистов. Вырабатывайте решения и принимайте их. А в данном случае тут я вижу противоречия Конституции и я вижу противоречие ну, принципу организации государственного управления. Да, есть большие государства, у которых Совет Безопасности есть. Есть такие государства, действительно. Но масштабы, плечо управленческих решений и доведения и реализации этих управленческих решений из Москвы до Камчатки, а иногда и до Сирии и дальше. А у нас тут, извините, всю республику можно за один день объездить. Поэтому система государственного управления потому и изменена у нас, приведена более компактной и эффективной. Поэтому я считаю, что данную законодательную инициативу нужно отклонить.